случаи реинкарнации, переселения душ. Можно верить и не верить в переселение душ. Это дело каждого. Но в этом мире еще много загадок, которые находятся за гранью нашего понимания. Наука отрицает реинкарнацию, считая, что она относится к сфере религиозных представлений и верований. Но кто знает, что ждет человечество за новым поворотом его развития. А сейчас я расскажу о нескольких случаях реинкарнации. Поехали. Это история о мальчике Саше, который рос самым обычным ребенком. Ему было всего 5 лет. Своим друзьям он рассказывал о родителях, которые были у него в прошлой жизни, и что жил он в другом месте. Он рассказывал о местах, где никогда не был. Однажды его друг рассказал родителям Саши, что тот постоянно говорит, что родители у него были другие, и жил он в другом месте. Родители обеспокоились состоянием сына, так как он постоянно плакал и говорил, что тоскует по своим прежним родственникам. Они обратились к психологу. Позже им удалось узнать, что все, о чем говорит их сын, правда. Оказывается, все события, о которых рассказывал мальчик, произошли в Белоруссии, в одном из районных центров, в 300 километрах от нынешнего проживания семьи Саши. Родители приняли решение посетить место первого рождения Саши. Все были удивлены поведением мальчика. Он узнавал улицы, дома, рассказывал о соседях и событиях, произошедших с ним в прошлой жизни. Его эмоциональное и психическое состояние намного улучшилось. Он перестал плакать, впадать в уныние, стал веселым и улыбчивым. А вот еще один случай реинкарнации. Однажды родители Джеймса решили всей семьей посетить музей Второй мировой войны. Мальчик с любопытством осматривал экспонаты, орудия, останки разбитого истребителя. После посещения музея 4-летнего Джеймса стали преследовать ночные кошмары. Он видел во сне ночное небо, вспышки на земле, слышал гул падающего самолета. Мальчик просыпался и плакал, а потом долго не мог заснуть. Ночные кошмары стали повторяться все чаще и чаще. Родители были обеспокоены состоянием сына, так как его состояние становилось все хуже и хуже. Они обратились к врачам. Родителей удивил факт, что их 4-летний малыш прекрасно разбирается в марках боевых самолетов, зная их устройство и технические характеристики. Как показали исследования, мальчик в прошлой жизни был пилотом сбитого боевого самолета, который падал на землю и должен был вот-вот взорваться. Позже психологи узнали о том, что Джеймс был сбит, узнали всю историю боя. Подтверждением реинкарнации была проверка фактов и с рассказом мальчиком о его гибели в прошлой жизни во время боя во Второй мировой войне. Они посетили место, где был сбит самолет, там, где погиб боевой летчик. Конечно, среди нас есть много скептиков, которые полагают, что люди придумывают такие истории, чтобы прославиться и стать знаменитым. А вот еще одна история женщины из России. Марина, чтобы ее не узнавали на улице и вообще не знали о ней, наоборот, наотрез отказывается общаться с журналистами и блогерами. Но и тем не менее у нас есть информация о самом факте произошедшего. Марина когда-то закончила университет и сегодня работает юристом в одной из крупнейших организаций России. Надо сказать, что она счастлива и успешна. Однажды как-то случилось, что она стала вспоминать истории из прошлой жизни
как она рассказала, что в прошлой жизни она была чернокожей и жила на каком-то острове с пальмами у моря. Ее воспоминания о давних временах настолько реальны, что ощущение, будто их рассказывает человек, только что вернувшийся с отдыха на морском пляже. О том, о чем рассказывает Марина, уносит нас лет на 100-150 назад, прошлое. Случай, который я расскажу сейчас, произошел в середине 90-х. Девочка 5 лет упала с качелей и тут же скончалась от травмы головы. Это горе разбило семью, родители не смогли пережить утрату и разошлись. Вскоре у отца погибшей девочки во втором браке родился сын. Он сразу заметил, что внешне мальчик был похож на погибшую дочь. Также был схож характер и привычки. Вторая супруга, зная о погибшей девочке, запретила сыну подходить к качелям. Как-то гуляя в парке отдыха, поддавшись на уговоры сына, все-таки она разрешила ему покататься на качелях. Катаясь на качелях, он неожиданно сказал, что однажды катался на них, после чего улетел в небо. Мать с ужасом заметила, что посадила на качели сына 26 мая, в день, когда погибла дочь мужа. Случай реинкарнации, который произошел в одной из деревень Индии. Местным врачам и полиции удалось зафиксировать полные факты переселения души. Двухлетний ребенок неожиданно заявил, что он не Сингх, а Сатнам, и малой родиной его является Чакнелла, что в 70 километрах от поселения, в котором он живет сейчас. Мальчик также рассказал, как сбил его автомобиль, когда он шел в школу, как под колесами этого автомобиля он умер. Он рассказал и о том, что в руках у него было 30 рупий и 2 учебника. Отец и мать Сингха обеспокоились и обратились к специалистам. Один из криминалистов заинтересовался этой историей. Сравнив почерки 2 мальчиков и опросив десятки свидетелей, сумел доказать, что Сингх – это перевоплощение мальчика, который погиб в 1992 году. Мать Сатнама, погибшего мальчика, показала полиции окровавленные учебники и 30 рупий, которые хранит в память о погибшем сыне. Именно их вспомнил через 10 лет Сингх. Мы – духовные души, и наш настоящий дом – духовный мир. Мир, в котором мы сейчас находимся, создан для того, чтобы духовные существа, то есть мы, могли воплотить свое желание быть центром и наслаждаться отдельно от Творца. Но Создатель оставил нам возможность вернуться к Нему, предоставив этому миру временность существования и страдания. Поэтому есть утверждение, что повторение цикла рождений и смертей является нежелательным. Настоящее счастье существует только в том измерении, где нет рождения, смерти, старости и болезней. Это духовное измерение. Именно туда мы должны стремиться вернуться. Оглянитесь вокруг. Наша цивилизация буквально зациклена на еде, сне, сексе и войнах. А это прямая дорожка к животной жизни, а значит, к реинкарнации, перерождению. Природа дает нам то, чего мы хотим. Так устроен мир. Зачем же в таком случае нам тело человека, если мы не хотим, не желаем самосознания и духовного развития? То, что мы видим в течение жизни, влияет на наше сознание и на будущее рождение. Когда ум созерцает объекты чувственного удовольствия, его переполняют материальные желания. Из этих желаний формируется тонкое материальное тело, а из него грубое физическое. Поэтому
Выбраться из колеса рождений и смертей очень трудно. Ум, переполненный желаниями, толкает нас на поиск чувственного наслаждения, и это порождает новое желание, усиливает старое. Так может продолжаться бесконечно. Если у тебя возникли вопросы, оставь их в комментариях, я обязательно отвечу. А сейчас пока. До скорого. До встречи.